Всем доброй ночи. С пятницы на субботу мы спланировали рыбалочку в Зазимье. Назовем это место пляж Монастырь. Да, на том берегу у нас монастырь. С этой стороны коса, отмель. Приехали мы сюда ночью, где-то часиков 10:30-11, в надежде занять место. Потому что понимали, что в субботу будет аншлаг. И в принципе, то, как я планировал, все получилось. Надеялся я немножко на ночной клев, что будет какая-то активность. Но, к сожалению, пока ни одной поклевки мы не получили. Так, неплохая поклевочка. Порадовала меня. Насадил я туда 3 мотыля на закормленной точке. О, батенька, так это наша любимая рыбка.
тихо, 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 тихо. Не уходи, побудь с нами. 3 мотыля. Такая латвичка. Слышишь, она взяла прикол. Иди сюда, посмотри. Плотва с чьим-то крючком во рту. Ух ты. И крючок, блин, На, свежий. это тебе Да подарок. зачем? Опарить, 2 мотыля опарить. Ага. Вот что-то ставил 5 мотылей, крючок. Один крючок был такой хороший. И все. Хотя они обсосанные. Капец, с крючком во рту, и она клюет. О, голодная. О, та сейчас пойдет жара. Такая бойка, я думал, что Вася, блин. Глубина в сегодняшнем месте ловли небольшая, где-то 1,5 метра. Мы сегодня с Владом приехали ночью, где-то в районе 10-11, чтобы занять место. Но Евгений Владимирович немножко ошибся, и мы уехали туда дальше, ниже острова, потому что было темно. В общем, я промазал, перепутал берега, и стали мы ниже на где-то 300-400 метров. Почему-то мне показалось, что это то, что надо. Ну, в общем, разложились. Было холодновато, поэтому немного развели костерчик, погрелись, перекусили, подремали ночью на своих рыбацких местах по часику. И встретили рассвет с мыслями, почему же у нас не клюет ни ночью, ни на утренней зорьке. А потом я влево голову повернул, дальше как раз утром такой произошел конкретный отлив, воды уменьшилась, она ночью начала убывать, и к утру как раз оголилась коса, которая уже, скажем так, была мне привычна. И я понял, что срочно надо переезжать. В общем, скажем так, половинку рыболовного нашего сегодняшнего приключения я испортил. Ну, это все мелочи. В общем, стали мы на то место, на которое я хотел. Оно почему-то, к моему огромному удивлению, уже рассвело. Все, уже утренняя зорька была в самом разгаре. Тут никто не занял. И мы быстренько перебазировались в эту точку. Немножко походили, осмотрелись. В общем, сначала я здесь уже что только не пробовал. Пытался подальше бросать. Потом очень сильно тянет в этом месте. Потом взял обычный медиум, поставил кормушечку 80 грамм и нашел первую бровочку, такая микробровка я бы ее назвал. Она совсем такая незначительная, заклипсовался, это дистанция где-то в районе 25-30 метров.
заклипсовался и начал активно кормить. Разные рыбы попадаются, чуть покрупнее, чуть помельче. Густырочка проклевывается. Пару плотвиц взял, таких больше ладошки. Вот так потихоньку полавливаем. Давайте я вам покажу, что уже удалось поймать. Уловчик небольшой. Но, честно говоря, я уже доволен. Рыбалка активная, более-менее. Вот такие вот ребята клюют. Балуемся, потихоньку балуемся. Что мне очень-очень здесь нравится, что тут я могу осуществлять заброс, не вставая со своего любимого места. Так, червячок был. Потому что бывают такие рыбалки, что деваться некуда. Нужен очень дальний заброс, силовой. Конечно же, с положения стоя его осуществить реально. А вот с положения сидя нет. Так, садок. У меня есть фидерный садок. Я на него смотрел, но почему я его не взял? Потому что у нас по Десне плавают всякие голодные зверьки, которые ночью могут вам испортить садок. Вспоминаю прошлогоднюю, позапрошлогоднюю рыбалки, там где мы с Женей ловили рыбу, тоже в зазимье на пляжике. Там Ласка хотела у одного парня забрать рыбу. Он там чуть ли не палкой ее гонял. И когда мы с Юрой тоже в погребах ловили рыбу, у него какой-то зверек испортил садок. Разгрыз здоровую дырку и украл рыбу ночью. Поэтому, если есть садок металлический, то лучше на Десну, если с ночевкой, брать металлический. Ну, как уже не первый раз бывает, рыба без поклевки. Просто у меня, скажем так, какой-то внутренний тайминг срабатывает, что надо перезабрасывать. И вот так вот маленькую выпустим. Густырочки клюют. По прикормке сегодня особо не изощрялся. Просто взял покупную прикормку на плотву и смешал с килограммом пшена сваренного. Все, вот это и вся прикормка. Когда накармливал точку, добавлял кормового. И чуть-чуть еще добавлял глину, чтобы утяжелить прикормку, потому что все-таки Десна как-никак, течение сильное. Ну, Влад что-то хорошее тянет. Тянет, потянет и вытянуть не может. Подсаку. Прокричал боевой клич подсаку. Ого, ого, ого. Да не тяни, не тяни. Не тяни. Ничего себе. Оказывается, уже лещ клюет на Десне. Ну, Даже перед этим такой же только что сошел. да? Да. Классно. Может даже это и он. Ты их в лицо запомнил? А я по силе. Тихо. Иди сюда лучше. Вот это лялька, блин.
Руки трусятся. Ага. А что, не? Он такой Хорош, хорош. докилошный, блин. Ну да, дед. Сработал Кто? тандем. 3 мотыля, 2 опарыша. На часах 3:30. Это обозначает, что возможно будет вечерняя зорька, на которой могут проклюнуться рыбы покрупнее. Поэтому я мелкий крючок убрал. Ставлю крючок 10 номера на поводке 0,15. Угу. Там будет просто червяк, а тут опарышем закрою. И набиваю посильней, потуже. Потому что десна вымывает корм очень жестоко из кормушки. Даже со всей силы забиваешь, вытягиваешь, кормушка пустая. Наконец-то на нашей улице праздник.
У нас клюнула рыба. Да. Опарыш. Сначала опарыш, потом несколько мотылей. 3, 4. Он тебя бросил. Что, давай покажем, что мы поймали. Что я так понимаю, что уже как бы, скорее всего, что ничего не прибавится. Да я тоже так думаю. Давайте посмотрим. Самое интересное. Так, немножечко. Угу. Два Хорошо. таких сошли. Хорошо. Мне даже кажется, что это тот, который сошел. Ты его запомнил в глаза. Нет, просто или точно такой же был, реально, просто по ощущениям, когда вытягивал, это одинаково. Просто я первый, который попал, Ну, вот так вот я поймал. Ну что, посидели, половили. Днем было отлично, комфортно на берегу. Сейчас налетела тучка. Сейчас уже скоро стемнеет, поэтому будем сворачиваться. У Влада сегодня работала хорошо комбинация опарыш, 3 мотыля и опять опарыш. А я сегодня ловил и на червя, и на мотыля, и на опарыша, и на пинку. В общем, у меня как-то по-разному. На разное клевало.